Поручи Григорию. Прошу прощения, господа, задержали по службе. Прости, мой любимый, прости. Я осознаю, что парализованная калека не может, не смеет рассчитывать на твою любовь. Я приклялась себе хранить молчание, пока не вылечусь. Не стану нормальной, нормальной девушкой, как другие. Достойной тебя, моя любовь. Ты ведь сам вселил в меня уверенность, что мне недолго уже оставаться жалким, неподвижным уродом. Я забыла все, забыла свои проклятые ноги. Ты был рядом со мной, и мне показалось, что я здорова, и все позади, и мы можем любить друг друга. Я так давно так мучительно тоскую, умоляю, не бойся моей любви. Не лишай последней надежды истерзанное сердце. Только дай мне знать, что я не противна тебе, что не отвергаешь.